оделись. Сейчас мы пойдем до лошадочки, покатаемся на ней чуть вверх, если разрешат. Такого снегопада давно не видел здесь рядом там. А где летал и падал, а снег летал и падал. Земля красивая, чиста, снег кружится, летает, летает. И зазёркою держа заметает земля. Все, что было на земля. Браво! Браво! Хай що-небудь про поліклініку. Белым снегом, ночь метельная ту стежку замела, по которой я с тобой, любимый, рядышком прошла, по которой я с тобой, любимый, рядышком прошла. Спасибо. Кто готов? Все. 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 Сейчас будут полить масленицу, вот, ее там уже поливают. Кристиана. Что, горит? Да, горит. Ну и, конечно же, хоровод возле масленицы вокруг. Кто-то пошире. Иди сзади, сзади. Давай, иди. Куди я, туди воно. Юля, я все, я сделала. Как мило. Короче, она уже горит. Треба все убить в сторону подать. Вот я снимаю. Я сняла это прыгать нельзя. Вообще, чего начнем, да? Женя, где ты? Где мальчики мои? Таня, иди сюда, Саша, Женя, иди ко мне. Дай мне. Юля, бери любую. Сейчас. Забрали Ирину, младшую сестру. Мама, скажи что-то. Привет! Да, привет, да, хорошо, давай. Сейчас мы пойдем, наверное, домой, потому что масленица уже сгорела. Просто играет музыка, все столы уже все съели. Вот пустые столы, хотя они до этого были полностью полные. Мы должны были поехать на лошади, но они уехали без нас, и мы идем пешком. Но мы идем с Настей, да, она не будет так правильно. Короче, мы сейчас идем домой. На улице очень большая слякоть везде. Болото, вода, Настя.
машины ездит. Масленица. Короче, могу сказать, что масленицу жгли очень быстро, ее облили просто бутылкой. Короче, масленица. Это я говорю, Ну, короче, масленицу просто полили бутылкой, и через 5 минут она каждую секунду очень быстро горела и сгорела. Так что через костер даже не попрыгали, так как его почти не было. Там только осталось. вот этот чупчик открывать. Чупа-чупс, короче. Не открывается. Он такой у Иры попался, а у Юли оранжевый. Ой, кто из да, Может тебе помочь? Не надо, я почти справляюсь. И у меня тоже оранжевый. Тупочек. Но я хотела коричневый. Вот такая бумажка, а вот такой чопчик. Всем пока, подписывайтесь на мой канал Настя ТВ. И пока.